Почему человек чихает? Чихание – это защитный механизм организма, который помогает избавиться от раздражителей в носовых ходах, будь то пыль, аллергены или вирусы. Когда нервные окончания в носу реагируют на раздражение, мозг посылает импульс, вызывающий спазм дыхательных мышц, что приводит к выдыханию воздуха со скоростью до 160 км в час. Поэтому чихание так интенсивно и звучно. Помимо физиологической необходимости, чихание также помогает очистить дыхательные пути, предотвращая попадание вредных веществ в организм. Так что, если вдруг вам захочется чихнуть, не стоит сдерживать этот процесс. Это естественный способ защиты вашего организма. Подписывайтесь и ставьте лайк. Анатомия жизни.